9 с хвостиком примерно лет. На данный момент меня беспокоила такая болезнь, как это берцовая кость, большая берцовая, которая там боль в ней была. Когда я просматривал свои, как говорится, не у врачей, а люди проводили обследование мне через имаго диагностику, сказали, что в вашей берцовой кости вверху недостаточно кальция, поэтому были страшные боли. Ну, еще боли, может быть, были связаны с тем, что было своего рода паховое растяжение сильное. И в молодости я занимался борьбой самбо, тоже частенько, называется, были травмы в этой области. Ну, со временем это все накопилось, и просто был напуган тем, что мне сказали, возможно, тебе будут менять сустав со временем. Как-то случайно просто знакомая, зашел к знакомой, она говорит, пошли, я занимаюсь пластинами, и мне нужно было ехать в другой город. Но на это время я ногу просто-напросто таскал за собой уже. Я взял эту пластину, мы наклеили ее в 3 частях, так сказать, именно на место, на берцовую кость. Потом еще в 2 местах, по этой же ноге. К ней я поднимался на 5-й этаж в течение 10 минут, чтобы заволочь ногу с собой. Боли были страшные. От нее спускаться, конечно, легче. Я пошел на электричку, уехал в другой город. Пока ехал, я почувствовал, что в организме какие-то хорошие, нормальные изменения идут. Боль постепенно ушла. Когда я вернулся через 2 дня работы в другом городе, я уже на 5-й этаж к ней заскочил буквально за минутки 3. Легко и свободно. И потом просто начал пользоваться этим. И когда мне еще одну диагностику провели, но уже не по ноге, а просто-напросто по моему общему состоянию организма, мне сказали, что в твоем организме кальция предостаточно.